Ну чё, мы валим на Алтай, идея заманчива. Корабли идут вперед, пусть гнутся мачты. Эти мысли с позитивом в паруса заворачивая, заряжая рюкзаки, в них лютые панчи. С степного региона я туда, где горы. Под рыбчину звук моторов покидаю город. Предлагаю я не делать движения резкие. Накидаем все по делу, вам я и Словецкий. Соблазняет красота и этих гор величия. Вершина горного Алтая, попробуй достичь ее. Там веками снег не тает, ледяная Катунь. И головами замотали вы под наш продукт. Каракольские озера, озера Мультинские. А мой город загазован, покину провинцию. Тут 4-й год подряд хип-хопа традиции. Соберемся у костра, знакомые лица. На Алтай, тут Катунь, братуха, ай, нас болтает на Алтай.